Жовтовицькі волонтери продовжують боротись за права безпритульних тварин. Питання з притулком в місті поки ніяк не вирішується. І волонтери оголошують благодійну акцію: виставку тварин та свято для дітей, кошти з якого підуть на потреби безпритульних собак. Ми приглашаємо всіх на наш праздник, благодійну акцію Бить добру. Вона залишається в паркі слави на танцплощадці. ближче. Состоится она 20 августа с 16.00. И благодаря, конечно, Горисполкому, благодаря нашим местным предпринимателям, благодаря волонтерам, просто гражданам, собирать всех то, что, может, то, что может, кто делает. В, программе у нас будет парад собак, фэшн-шоу собак. Для деток будут конкурсы рисунок на асфальте, будет аквагрим, и будет мехенди, то есть татушка, хной и гуашью такой гипераллергенной на лице, на руках, на ногах. Это будет как приз. Будут призы для деток. Будет фотосушка, фото с собачками, там, собакой улыбака, будет командор уже у нас, будет такие собаки. У нас, оказывается, есть еще питомник Чихуахуа Натальи Семешка. В общем, будет, я надеюсь, ну, чтобы 20, 20 собак будет, уже записались. Почти. Выставка домашних тварин, чи беспритульных? всех и безпритульни записываются и, и домашние породистые, все А какая мета вашей акции мета акции это гуманное отношение к животным и строительство приюта надеюсь когда-нибудь как сейчас обстоят дела с приютом ну, продвигается процесс, в процессе вроде как продвигается но Нет. четко сказать ничего не могу да Вже вроді как, многие включены, включені. І мер теж включив, тоже йому ідея понравилась. Ну, як це буде далі, у нас в государстве, я не знаю, як воно продвинется далі. Що ж, захід обіцяє бути цікавим не лише для любителів тварин, а й для всіх інших жовтовоців. Якщо ж ви маєте домашню тваринку та бажаєте продемонструвати її всьому місту, ви також можете прийняти участь в акції.